Доброго дня, уважаемые никопольчане, марганчане, покровчане. Все, кто участвовал в сборе на зарядную станцию, помните такой тяжелый, тяжелый сбор с двумя солнечными панелями для нашим воинам. Очень трудный был сбор, не знаю, с чем связано, но мы победили не полностью пока, но станцию вот забрал. Сейчас мы ее распакуем. Документы. Вот. Итак, вот Гроват Инфинити, германская станция с очень отличными характеристиками. В комплекте, значит, что у нас документы, понятно, что не будет там, э, понятного языка, провода, переходники. И давайте посмотрим на ее характеристики. Да, это очень отличная по характеристикам и качествам зарядная станция, как раз подойдет и поможет нашим войсковым в такую трудную минуту. Но э, там было еще две панели, там есть люди, которые обещали помочь с панелями, будем надеяться, что помогут. Не помогут, значит я передам эту станцию ну, без панелей. Как-то так. От своего имени, как никопольчанин, не безразличный к жизни нашего города и Украины в целом, и от имени рисковых которым передам эту станцию с панелями солнечными или без, хочу всем, кто принимал участие в сборе, передать огромное спасибо. На этом буду заканчивать. Все до Украина. Дякую.